Моя бабулька говорила, что кашель — это как злой дух, который сидит внутри и не дает покоя. Но его можно выгнать, да так, чтобы и следа не осталось. Есть один древний рецепт, про него шептались в деревнях и передавали только своим. Для него не надо диковинных трав или редких снадобий. Берем простые вещи: одну луковицу, одну картофелину и одно яблоко. Не чистим, только тщательно моем и кладем в кастрюлю. Заливаем литром воды и ставим на огонь. Варим и ждем, пока не останется ровно половина воды. Тогда отвар и готов. Пьем по ложке каждый час. Сухой кашель уйдет за день, а мокрый — за 2. А вместе с ним и вся хворь. Бабулька говорила, что душа очищается, если тело дышит свободно. Моя бабулька говорила, что кашель — это как злой дух, который сидит внутри и не дает покоя. Но его можно выгнать, да так, чтобы и следа не осталось. Есть один древний рецепт, про него шептались в деревнях и передавали только своим. Для него не надо диковинных трав или редких снадобий. Берем простые вещи: одну луковицу, одну картофелину и одно яблоко. Не чистим, только тщательно моем и кладем в кастрюлю. Заливаем литром воды и ставим на огонь. Варим и ждем, пока не останется ровно половина воды. Тогда отвар и готов. Пьем по ложке каждый час. Сухой кашель уйдет за день, а мокрый — за 2. А вместе с ним и вся хворь. Бабулька говорила, что душа очищается, если тело дышит свободно.